дебил, блядь! Сука! А ядро-то, блядь, да. Куда ты, блядь? Ебанулись нахуй. Вот, а сейчас моя его просто... Твою мать. Эксперименту можно будет дать примерно через год, заключает эксперт. Сейчас на бизнес-фоне основная цифра рынков, Екатерина Савельева. Сейчас автомобили иномарки. Ой, ой, ой! Ох ты, блин! Ой, ты боже мой. Ёп! ПРСТ. Не поеду я на работу, я уже все. Я заебался. Что-то ебать. Ну ты долбоёб, блядь. Я с тебя балдю, нахуй. И снижает уровень холестерина. Если жир засел в печенках, Гипогард актив. С карнитином. Реклама БАД не является лекарством. Блядь. Ебаный в рот, блядь. Ну блин, они все-таки по 2000. Ни хрена себе. Заебись. Такой маленький город заполонен машинами, да? У нас машина полна. Ух ты, ебать! О, Господи! Вова! О, Господи, Боже мой! Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Твою мать, блин! Неожиданно, конечно. Без света вообще чувак отжигает. Надо меня сначала заводить. Блядь!
утра каждый день в гриль-баре. We did everything right. Now I'm on the